Добрый вечер. Проект преобразования террасы в мастерскую. 2,20 в ширину и 5,70 в длину по внутренним стенам. Думала, что в феврале все закончу, но нет. И сейчас потихоньку все это будет реализовываться, то есть продолжаться. И уже работы вот эти вот творческие, они стали такими пахучими, поэтому даже, да, необходимость в такой изолированной комнате, она прям м, очень востребована на данный момент. Поэтому вот будет такое личное пространство,